Ну что же, верфь Бенито. Мастодонт рынка. Премьер опять вроде бы сегодня нету. Или девятка у нас премьера. Сейчас посмотрю. Настолько у них ничего такого особенного я что-то не видел в анонсах. Но тем не менее продолжают выпускать лодки очень разного формата. Много брендов. Французы молодцы. Добротные, качественные, относительно недорогие лодки. Всегда к вашим услугам. Привезем любую из этих лодок прямо с выставки.